Сегодня мы поговорим о камине в современном доме. Я дам вам ответы на такие вопросы, как нужен ли камин, а если да, то сколько он стоит и как его обслуживать. В моем проекте сразу был запланирован камин. Да я и сам был не против камина. Холодные зимние вечера мы с семьей греемся у камина с бокалом вина. Тепло, уютно. Кто же так не фантазировал? Но что же получается на практике? Вот моя история. Итак, осень 2019 года. Коробка дома уже построена, теплый контур закрыт. Отопление еще мы не запустили. Ставим камин. Каминная топка, дымоход, в общем, все как положено. А после продолжаем работу, согреваясь у камина. Причем камин в течение дня нагревал первый этаж до комфортных 20 градусов. Спустя месяц мы запустили отопление, и необходимость в обогреве камина у нас отпала. А далее мы зашили камин в огнестойкий гипсокартон на металлокаркасе. А саму каминную топку мы укрыли иглопробивным огнестойким материалом. В общем, все сделали как надо. Облагородили, отмыли, и вот камин в чистовой отделке готов. Первая наша зимовка в чистовой отделке была в 2021-2022 годах. И что же вы думаете? За всю зиму мы растапливали камин только один раз. Вот прошел еще один год, и мы растапливаем камин вновь специально для этого выпуска. И так будет, я думаю, у большинства. Когда дом отапливается газовой котельной, в доме очень тепло и уютно. А дополнительное тепло от камина совсем не нужно. От камина в теплом доме становится слишком жарко и совершенно некомфортно. Теперь я расскажу вам, сколько же все это стоило. Камин, дымоходы, прочие необходимые элементы и герметики обошлись нам в 83 200 рублей. Затем была работа по установке всего этого. 8 тысяч рублей. Каркас, некоторая огнезащита, декоративные элементы с работой 34 600. Итого у нас получилось 125 800 рублей. А я, честно говоря, сомневаюсь, что буду пользоваться камином чаще одного раза в год. А может и вообще не буду. Но деньги я в любом случае уже потратил. Хочу обратить ваше внимание на такие аспекты. Первое. Камин – это источник повышенной опасности. И лучше избегать открытого огня. Выбирать камин с дверкой, если вы все-таки решите ставить камин. Второе. Если дверка будет стеклянная, то ее надо будет периодически очищать, так как она 100% будет коптиться. В-третьих, если нужен красивый вид внутри камина за стеклышком, то кроме стекла необходимо будет очищать и внутренние стенки камина. Четвертое. Для камина необходимо готовить дрова. Обязательно сухие. Можно использовать специальные брикеты, вот такие вот, например. Но коптиться все равно будет и стекло, и топка, и труба. И последнее, самое важное. Камин требует ухода. Это очистка от копоти, очистка от золы. Еще и грязь летит в комнату. Необходимо будет завести пылесос для камина. Лично я использую строительный пылесос Керхер. Это раньше камин считался центром дома. Основная функция сводилась к обогреву. Сейчас камин в качестве основного источника отопления никто уже не использует. Честно говоря, если бы я раньше это все знал со слов людей, то вряд ли отказался бы от затеи сделать камин в своем доме. Но сейчас, получив личный опыт, я точно не буду делать камин в следующих проектах. Только если он не будет действительно основным источником отопления. Например, на террасе или в беседке. В общем, думайте сами, решайте сами. Если вы все же решите делать камин, то обязательно обращайтесь к специалистам. И рекомендую проектировать камин на начальной стадии строительства. В этом вопросе много нюансов, начиная от подачи воздуха и заканчивая выбором дров для топки. А на этом у меня все. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь, ставьте лайки, а также обязательно пишите в комментариях, о чем еще вы хотели бы узнать или посмотреть. Я обязательно всем отвечу. Всем пока!